Всем привет. Экзамен по физике. Профессор с Бодунища решил завалить всех студентов. Заходит первый студент, профессор его спрашивает. Вы едете в автобусе, вам жарко, что вы сделаете? Открою форточку. Правильно, а теперь просчитайте измерения в аэродинамике автобуса, вызванные открытием форточки. Идите, 2. Таким же образом валит еще нескольких студентов, заходит студенткам. Девушка, представьте, вот едете вы в автобусе, вам жарко, что вы сделаете? Я, пожалуй, кофточку сниму. Нет, вы не поняли, вам очень жарко. Ну, тогда еще и блузку сниму. Ну нет, совсем жарко. Ну, юбку сниму. А не боишься? Да пусть меня хоть весь автобус оттрахает, но форточку я не открою. Всем привет, дорогие друзья! Вещает и транслирует Хакман. Вы на канале Хакман Games. Продолжаем прохождение Kingdom Come Deliverance 2. Поехали. Сегодня мы без напитков. Хотя... Нет, чуть-чуть есть. Тут у жены остался чай. Недопитый. Можно им воспользоваться. Так, мы с вами на чем остановились? Остановились, что наш этот Ян очнулся. К нам пришла девочка, забыл на какой там, на П. Па-па-па-па. Короче, на П. Блин, что-то в горло першит. Ух ты, на свежем воздухе. Гляньте, кто проснулся. Индра, присоединяйся к нам. Доброе утро, Индра. Ты себе не представляешь, как я рад тебя видеть. Присоединяйся к пиршеству среди всех прекрасных лесов. Я тебя тоже рад видеть. А ты в отличном настроении, особенно для того, кто вчера на смертном одре лежал. Тем больше поводов веселиться. Даже вода теперь на вкус как лучшее вино. Конечно, а я ее от самого ручья несла. И за это я перед тобой в долгу, о прекрасное дева. И я тебе тоже благодарен, Индра. Божена мне рассказала, что было вчера. В третий раз ты мне жизнь спас. Придется, наверное, поместье тебе какой-нибудь подарить. Третий раз? Господи, что же случилось в первые 2 раза? Ну, Индра, не заставляй дам просить. Поведай доброй девице о своих подвигах. Ну, в общем, один раз мы с Яном слегка повздорили в корчме, и в наказание мне пришлось сопровождать его на охоту. И я подстрелил кабана и разозлил его. И когда Ян погнался за раненым зверем, его поймали половцы. Половцы? Ты их не видела? Дикари из венгерских земель, ядро армии Сигизмунда. Кто знает, каким языческим богам они молятся. Нет для них ничего святого. Грабят, насилуют, убивают. Они разрушили до основания мой родной город Скалицу. Всех убили. Я ж тебе о них говорила. Парни в Желевской корчме сказали, что какие-то чужеземцы лагерем встали в скалах у пруда. Что? Вот ровно так и сказали. Вот только этого не хватало, лишь бы сюда не завернули. Что мы вдвоем против них сможем? Что им до нас? А если все же заявятся, я их таким дождем из стрел встречу, что дважды подумают, прежде чем соваться. Но мне любопытно, как же так получилось с молодым паном Яном? Ну, как я сказал, его взяли в плен. Их был человек 10, не было у меня шанса. Это у тебя в глазах двоилось, помнится, их было 2. Так-то ты считать умеешь, к тому же они были вооружены до зубов в доспехах и с луками, считай, что 10. Как скажешь. В общем, мне повезло, и удалось освободить пана Яна. К чему скромность? Ты их уделал. Может, и повезло, но мы же не узнаем. Вот выучил, наконец.
Что? Это что-то вроде девиза нашего «Удача любит смелых». Может, они и не врут, что шляхтичи? Кто ж, кроме панов да монахов, латынь-то знает, а? Они уж точно не монахи. И помнится, ты же получил коня от дядюшки Гануша в награду за мое спасение, сивку. Так что я себе пару грошей приберегу. Я вот за Таленберг ты мне ничего не дарил. За Таленберг? А там что случилось? Яна сильно ранили во время ночного штурма замка Таленберг. Мне пришлось его выносить из боя на спине, чтобы он в плен не попал. Чур меня, штурм замка. Вот же где лиха беда, верно? И не говори, стрелы сыпались дождем, бесчисленные полчища врагов лезли на нас со всех сторон. Я по гроб жизни благодарен Индра, что вытащил меня из той сечи. Ну так выходит, что часть долга ты позавчера отдал, пан Ян. Твоя правда. Слышь, а как тебе удалось одолеть головореза той ночью, что меня сюда приволок? Если по-честному, простая удача. Мы дрались на улице, этот сукин кот выхватил свой фальшион и вспорол мне. Я думал, там и приставлюсь, но пошарил вокруг, нашел ведро, да и приложил его, гада, из последних сил. Фортуна мне улыбнулась, прямо в висок заехал. А дальше я ничего не помню. Матерь Божья, Фортуна взаправду к тебе благоволит, верный твой девиз. А как вернемся в врата, я велю выбить его на своем щите. Рассказывайте, что еще с вами двумя было? Да много всего, но, боюсь, нет у нас сейчас времени для долгих историй. Мы сюда приехали с важным заданием и не можем более медлить. Нужно нам добраться до замка Троски как можно скорее. Как далеко отсюда? Недалеко. Поднимитесь на холм за Жилевским и увидите замок. Хорошо, думаю, надо отправляться в путь как можно скорее. Я приготовлю вам снедень дорожку. Божена, я даже не знаю, как тебя благодарить. Зато я знаю, как только закончим наши дела с Берговым, я награжу тебя, как подобает рыцарю. Даю слово чести. А вот теперь мне любопытно. Раньше я рыцарских клятв не слыхала. Для начала ты можешь оставить мне этот топор и лопату, мы без них не обойдемся. Да, непременно. И спасибо за все, Божена. Ого, Тиндер, у меня есть к тебе просьба. Накликал ты беду на мамину голову, но я знаю, что не по злобе, да защищал ее, когда ей помощь понадобилась. Хочу тебе за это добром отплатить. Возьми это снадобье, оно поможет, если в беду попадешь, или не будешь знать, куда повернуть. Пригубишь, и беда мимо пройдет, сам увидишь. Его не так сложно сварить. Чуть подучишься и сам сможешь. Спасибо, Павлена. Это мне пригодится. Не сомневаюсь, но нам уже пора. Ян прав. Рады были с вами познакомиться. И земной поклон за вашу помощь и гостеприимство. Благослови вас Бог. И вас, панове. Как молвил Инджик, благослови тебя Бог за щедрость. И еще там что-то. Ты по праву заслужил вечную благодарность панов из Липы. Если, не дай Бог, окажешься в беде, то двери Прикштайна для тебя всегда открыты. Благодарствую, пан, но вряд ли я найду дорогу в Бергштайн. Надеюсь, не придется воспользоваться твоей добротой. А девочка симпатичная. Прости, припозднилась, меня задержали в Тросковице. Где же еще? Уже не первый раз. Я знаю, но пока ехал мимо, решил, что можно продать им корзины и мази, и мне удалось все сбыть. И Эмерих не обрадуется. Так пущай цену сбавляют, берет в 2 раза больше, чем мы, а потом удивляется, почему все у нас покупают. Я понимаю, вдруг доверять прямиком домой поеду, чтобы тебя одну надолго не оставлять. Может, и хорошо, что тебя здесь не было. Еще полонили бы. Узнать, что бы с тобой сделали. Пускай сначала поймают. Ты же знаешь, я зайца на бегу подстрелю, а в человека еще легче попасть. Да, рука у тебя твердая, и глаз, как у ястреба, не то, что у меня. Только другое верно. Чем меньше суеты вокруг, тем нам спокойнее живется.
Ничего не имею против гостеприимства добрых женщин, но мне нужно срочно попасть в замок Троски. А что с Барбосом? Он наверняка нас искать станет, нельзя его бросать. Индра, мне твой пес по душе, но сейчас не о том надо думать. Он мою шкуру спас. Как и я. Сначала Троцкий, пан Бергов и задание, а потом уже станем твоего пса искать. Ладно, но как с делами разберемся, я на поиски отправлюсь. Другого я и не ждал. Ну что, пошли? Ну как же остальные наши люди из отряда? Мог еще кто сбежать? Ты ж сам все видел, никто бы оттуда не ушел. Но ты прав, нельзя все как есть оставлять. Как доберемся до Тросок, я добьюсь, чтобы их по-христиански похоронили, а их души покой обрели. А вернемся в врата и отслужим по ним за упокойную. Так и есть. Славные были ребята. Я Вовиша с детства знал, будь все проклято. Погоди, пока не вышли на дорогу, хочу тебе кое-что сказать. Сдается мне, что узнал я одного из тех разбойников, что на нас напали. Это Иштван тот. Тот? Ты мне что заливаешь? Он уже давно за горами, за морями. Ты мне не веришь? Не то, чтобы я тебе не верил, просто смысла никакого нет ему тут быть. Ну нет, я бы его никогда ни с кем не спутал. Само собой, Индра. Знаю, что тебе с ним за многое надо рассчитаться. Но это чушь. Тот служит Сигизмунду, допекает его противников. А Отто с Бергов, союзник Сигизмунда, вряд ли тот будет нападать на своих. Темно было. Бог ведь что ты видел. Я его видел, этого ублюдка, и я до него доберусь. Да рано или поздно мы его прищучим, обещаю, и меч твой вернем. Но вряд ли они тут что человек, что меч. Вижу, ты времени даром не терял, нашел себе оружие вместо меча. Это хорошо, никогда не знаешь, чего ждать в этих местах. Пойдем, и голову почисти по пути, о хорошем будешь думать. Ой, спасибо. Даже гроши насыпала бабуля. Вот это да, ничего себе. Вообще бабуля мировая. А девка чё? Девка так смотрела, так смотрела. Чё ж мы ее не это? С собой можно было ее взять или... Не совсем она гостеприимством. Так сказать, не совсем нам оказал гостеприимство. О, это был пролог. Deep Silver представляет. Warhorse Studios Production. Ведущий аниматор Ленка Михалкова. Режиссер по звуку Войта. Какой-то артист Мартин Козак. Ведущий персонаж, какой-то там редактор персонажей, скриптор. Скриптор — это копирайтер. Pitch Ops Lead. Технический какой-то директор. Директор по синематике. Ведущий программист Мартин Стус. Поляки или венгры? Войтех Коварич. Джозеф Лоцкий. Виктор Хошель. Ну ладно. И многие-многие другие. Да, доспехов у нас нет, выглядим как бомжи. О, проститутка, что ли?
Так. И чё? Устали. Надеюсь, у них в замке найдется хороший лекарь или хотя бы цирюльник. Та старуха меня на ноги поставила, но я во все эти травки не верю. Куда я супротив ученого доктора? А мне бы в хорошей кровати выспаться. И вином напиться. Ох, курва мать. Заперто. Отковыряйте. Срочное донесение до вашего пана. Эй, вы там. Отворяйте ворота, к вам посол от пана Гануша из Липы. Не, ну дым вон из трубы идет, значит там кто-то есть. Не может быть такого, чтобы совсем никого. Кто-то идет. Ох, мать вашу. Говно мне выдал. Курва, вы сучи дети, поимейте. Говно ослиное, вы хоть знаете, кто я такой? Да нам срать. Я сам пан Ян Птачек. Из Прикштайна, наследник Ратая. Слушайте, вы, бродяги вшивые, меня сюда не развлекать вас поставили. Так что проваливайте, не то я вас так отхожу, что сидеть не сможете. В чем дело? Что здесь делают эти попрошайки? Я их хотел прогнать, пан, но они говорят, что послы какие-то. Я пан Ян Птачек из Пиркштайна, посланник пана... Я слышал, но сомневаюсь, что пан Гануш отправил бы с посольством двух бродяг, измазанных в навозе. Кроме того, пан Ян Птачек мертв. Мы нашли его тело у пруда. Его отряд попал в разбойничью засаду, и злодеи зарубили всех до единого. Да-да, они на нас напали, но мы смогли сбежать. Пан, по дороге мы встретили вашего сотника Томаша. Он подтвердит, кто мы такие. Он видел наше письмо и печать на нем. Какое ужасное невезение. Отряд сотника тоже, надеюсь, в засаду к разбойникам попал. Сотник едва ноги унес. Он уже третий день бредит. Да и подтвердил он вашу историю. У меня строгий приказ не пускать посторонних в замок. Пан, всадник скачет с гербом короля Сигизмунда. Поглядите, как должен выглядеть посланник. Считайте, вам свезло, нет у меня на вас времени. Пошли вон. А я и против твоей воли войду. Бери свои грязные лапы. Стой, погоди, стой, да погоди ты. И это еще что за херня? И что теперь? Остается только одно. Бухнуть, что ли?
Ну и парочка. У вас деньги-то есть? Ты за кого меня принимаешь, девка? За бродягу смердящего. Слушай, нам в последние дни тяжело пришлось, поэтому мы просто хотим посидеть в тишине, выпить пиво и поесть немного. Тех монет, что у вас есть, разве что миску каши разделить хватит. Ты тащи нам все самое лучшее, а с платой потом решим. Как паны пожелают. Ну, по правде сказать, она права. Мы выглядим как нищие, а пахнем и того хуже. И как это безобразие ворот понимать? Разные земли, разные обычаи, святые подштанники. Видать, у них в замке стычка с бродягами вышла, вот они и машут кулаками. Да что ты, в жизни бы не подумал. Я бы лучше послушал умную мысль, как из того дерьма выбираться, а? Сперва надо себя в божеский вид привести, отмыться как следует и одежонку получше сыскать. Тогда, может, они поверят, что мы посланники. Дело хорошее, но нам даже здесь нечем по счету платить. Какие уж тут бани и портные. Тогда заработаем? Заработаем? Я работы не боюсь, нам каждый грош сейчас беречь надобно. А сколько по времени тебе надо, чтобы пару грошей заработать? И где хорошего портного взять? Пока мы себя приукрасим, Сигизмунд уже на троне в Праге угнездится. Так что ты предлагаешь, в Ратае вернуться? В Ратае? Не понимаешь, да? Не можем мы обратно на брюхе приползти. Над нами смеяться будут. Зуб даю, Пангануш поймет. Может и поймет, то до конца дней будет мне в рожу тыкать. Это как бог свят. У нас ни письма, ни грошей, ничего, только ошметки гордости. Не вешай нос, мы как-нибудь выкрутимся, все снова будет любо-дорого. Любо-дорого уже ничего не будет, друг мой. На то целых 4 причины есть: Вовеш, Жбан, Конрад и Микулаш. Вместо того, чтобы с нами кружки опрокидывать, кружки, и ржать как конь, они в какой-то дыре ворон кормят. Не твоя вина, что они полегли. На тебе их крови нет. Мы должны хотя бы об их телах позаботиться, то были добрые христиане. Даже ежели все таковыми казались. Мы сдержим клятву, что боже не дали, выполним задание и тем парней почим. Мы прорвемся в замок, вот увидишь, отомстим на наших парней и врата из гордо поднятой головы вернемся, обещаю. Еда. Чертовски вовремя. Вот, прошу. Панове. Что это? Что за хрень? Эй, там и мясо есть, и поболее, чем вы заплатили. Как закончите, бегом за работу. Будем. О, девку увидел. Ту самую. Что такое? Та девица, что у пруда была. Вроде которой ты нас сдал? Видал, какие сиськи, красотка. Что ты сказал? Вздорная баба. Так что ты ждешь? Она может за нас поручиться. Ступай к ней. Бог тебе в помощь. Полный кувшин вина, пожалуйста. И чего себе не кувшин, а кувшинище. Я тебя тут раньше не видала. Тебя кто прислал? Надеюсь, ты не те оборванцы из табора. Зря кипятишься, я из замка пришла. Звать меня Катерина, работа моя, чтобы солдат глотки не пересыхали. Это ж совсем другое дело. О боже, ты тоже этот смрад чуешь?
Словно у тебя тут что-то сдохло. Простите, что прерываю. Боже, парень, что-то совсем. Эй, юноша, коли хочешь с моими гостями знаться, иди сперва в корыте ополоснись. Вонищу из себя смой. А то по всей корчме от тебя дух. Так, обмыться в корыте. То есть я умылся и все. Бадья позволяет. Катерина. Прости, что беспокою, но тебя уже видел. А, да? Не припоминаю. Погоди, ты тот парень говночерпий, что под замком нужники чистит. Нас те разбойники напали. Какие разбойники? Ты о чем? На тебя у пруда напали, и на других женщин, ну и на нас заодно, как оказалось. Я понятия не имею, о чем ты. Я в замке работаю, по прудам не шастаю. Ты белье стирала, когда разбойники напали. Я в воде был и отвлек их от тебя, увел. Очень мил с твоей стороны девушке в беде помочь. Но то не я была, ты меня с кем-то попутал. Вот твое вино. Это бродяг к тебе пристает, дорогая? С таким, как он, я сама справиться могу. Спасибо за вино, бывай. Послушай, я не знаю, в чем дело, но знаю, что ты там была. Мне нужна твоя помощь. Ты мне задолжала. Нам надо бы пана Бергала увидеть, а только ты можешь подтвердить, кто мы такие. В замок вам не попасть. А даже и попали бы, то ведь был королевский гонец. Пан Бергов выезжать собирается. Твою мать. Если хочешь с ним поговорить, лучше всего это сделать на свадьбе у Семина. Он там точно будет. Постой. И больше не смей меня трогать руками. Чего уставился? Делать больше нечего. Ну что застыл как истукан? Отвечай, готов? К чему? Потрудиться. Вы заказали куда больше, чем заплатили. Так что отрабатывайте, как уговорились. Ладно, что прикажешь делать? Вон там у ворот телега стоит, груженная мукой с мельницы. Мой старик хотел мешки домой перетаскать, но он при одном слове «работа» в воздухе растворяется. Вторая дверь в кладовую ведет. Вот там-то все мешки складируйте. Да, каждый мешок недощитый на стил укладывайте, чтобы он пола не касался. Ежели их на пол побросать, мука живо прогоркнет, так что аккуратнее. Два дюжих молодца вмиг управятся, и мы в расчете. Хорошо, сделаем. Пара мешков нас не прикончит. Работенка куда приятнее, чем с головорезом в лесу драться. Да, разбойников сейчас пруд пруди. Раньше тут о таких напастях и не слыхали. Раз вы не в состоянии мне за потребленное заплатить, я вас к работе пристрою. Ясно тебе? Ладно, сделаем. Приятно слышать. Вижу, у тебя гонор поменьше, чем у дружка. Откуда вы такие, не сочи за дерзость? Ратая. Ратая? Ратая. Что-то припоминаю. Я в жизни дальше Небакова не выезжал. Зато эти места вдоль и поперек знаю.
Слухи ходят, тут какую-то свадьбу играть собираются. Ага, только они и болтают. Юный пан Семин берет в жены Агнешку, дочь Дрозда, нашего Тросковицкого рехтаржа. Большая гульба намечается. Когда богатые свадебку играют, тут такие пиры закатывают, что вам не сватовство кожевника к мыльщице. И где будет эта свадьба? В Семене, конечно же. Думаю, старый пан Ян и наш рехтарж пойдут копья ломать. Богатством хвалиться. Кто такой этот Семен? А по имени не видать? Пан из Семена. Крепость из деревни ему принадлежат. Старый Ян Семен. Глава семейства, а сын его Ольджиком кличут. Вот он как раз и женится. Когда-то богатейшая семья была. Слава померкла, но влияние еще осталось. Могу я как-нибудь на свадьбу попасть? Вот уж не знаю, парень. Туда ж только по приглашению. А будет ли пан Бергов на свадьбе? Откуда мне знать, какие у шляхты планы? Ну, скорее всего, будет. Пан Семен его вассал. Вот и случай подвернулся. Ты про что? Да я так. Коль хочешь побольше узнать, вон там приглашенные гости пивко попивают. Молодой сватик, невестин брат, он тот еще мозгоклюй, но в душе чистый мед. Куда велишь мешки перетаскать? В кладовую. Как войдешь туда, вторая дверь. Но ты бы работу с приятелем своим поделил, как тебе одному не надорваться. Это ж его должок, верно? Это все, что ты про свадьбу знаешь? А что тут еще знать? Жду не дождусь, когда меня за стол пригласят. И кто-то другой мне снеть подаст. Как вам здесь живется? Теперь, когда вы с приятелем помылись, куда лучше. Признаться, раньше лучше было. Война, она, может, и далеко, но все больше молодых парней воевать уходят. В округе людей для работы не хватает, а это, знаешь ли, большая беда. Мне жаль. Что ж, мы тут бессильны, будем надеяться, все наладится. Это единственная корчма? Тросковица, да. Должно быть, дела неплохо идут. Шли бы еще лучше, если бы все по счетам платили. Где эта кладовая? Вторая дверь в корчме, не промахнешься. Я пойду с другом своим потолкую, а уж потом и поосторожней с мешками, а то еще порвешь не ровен час. Я с той девицей потолковал, я заметил. Но мне не показалось, что она тебя дюже рада. Она в отказ пошла, мол, в жизни пруда не бывало. Ну это точно она, такую пышечку шиш забудешь. Мне показалось, у нее причина есть в том не признаться. Но кое-что я от нее все же выведал. Что? Не тяни кота за яйца. Он Бергов лежать собирается. Проклятие. Если он до нашей встречи присягнет Сигизмунду, нам хана. Тише, слушай до конца. А еще в округе в скорости пышную свадьбу сыграют. Юный пан Семен, шляхтич, берет в жены дочь местного рехтаржа. Вся округа про это гудит. Пущают только по приглашениям, но мы сумеем как-нибудь пробраться. Почему нас должно интересовать свадьба в какой-то вшивой дыре под Тросками? Потому что, по слухам, там пан Бергов будет. О, вот тут уже горячо. Индр, значит, осталось только приглашение добыть. Но мы это запросто. Ты же наверняка уже что-то удумал. Ну, признаться, у меня нет плана. Лопни, моя селезенка, мы не одному за нас отдуваться. Предлагаю встать на обочине и ждать, когда пан Бергов мимо проедет.
Я бы сказал, что свадьба надежнее. Спросим у местных и поглядим. Надо еще какие вопросы порешать. Я говорил с корчевницей. Это я тоже заметил. Мы можем долг отработать, но только мешки с мукой перетаскать надо с телеги в ее кладовую. Если оба навалимся, в 2 счета закончим. Мешки и таскать. Ты нарочито меня дразнишь? Я серьезно. Мне работать не пристал. Я шляхтич. Вдруг кто увидит. Мы в один миг управимся, не боись. Индрджик, дело не в этом. Люди меня в лицо запомнят, и когда разъяснится, пойдет молва, что я в корчме мешки волохал. Мало меня у ворот опозорили. Фу. Ты, пан, не забывай, что не каждый в рубашке рождается. Простым людям всю жизнь приходится работать. Так что и ты один денек можешь себе на горло наступить. Инджик, ты слыхал, что люди на 3 вида делятся? Опять панские отмазки в ход пошли? Прикуси язык, это закон Божий. Церковники, что за нас молятся. Плебеи, что в говне ковыряются, подати платят. Воины, что защищают тех, кто на коленях стоит или в поле пашет. Кто же я? Так что найди мне меч, и я приступлю к своей работе, а вилами махать и мешки таскать. Это против Бога и Матери Природы. И как у тебя до сих пор язык не отвалился? Не забывай, я все еще твой хозяин. Прекрати мне дерзить и смирись со своей долей. Короче, приступай к работе, обещаю, тебе это зачтется. А ты правда мне не поможешь? Подумаешь, пару мешков. Ну же, Индра, вспомни, что я рассказывал про Беллаторес и естественный порядок мира. Я прав, не имею мешки таскать. Говорят, что встречают по одежке, а ты сейчас на шляхтича не особо похож, так что естественный порядок мира не рухнет, коль ты ручки замараешь. Что ты знаешь о панской чести? Я не так давно один мешок целую ночь на себе тащил. А брось его, тот мешок сейчас передо мной не стоял бы, с меня взятки гладкие. Я серьезно, Индра, не наседай на меня. Ну, как скажешь. Ладно, пойду трудиться в одиночку. Ну, коль тебе полегчает, я потом тебя побалую. Как, большое поместье подаришь? И это тоже само собой, а то и 2. Но сперва, как из передряги выберемся, помогу тебе твоего пса найти. Как только оружием разживемся, пойдем в лес и в 2 счета твою барбоску найдем. Хотя, если вспомнить 3 ипостаси человека, розыск собаки работу ловчего напоминает. Но не будем цепляться к мелочам. Как великодушно. Я знаю, мой дорогой Индра, это у меня в крови. Блин, еще ему вина подливают, ты смотри. Эти странные мешки. О, а ты чё? Я должен притаскать мешки, ты их охраняешь? Да, слава богу, наконец-то прийти сподобился. Чем скорее мешки выгрузишь, тем лучше. Потрудиться, конечно, придется изрядно, но меня не смотреть, я помогать не стану. Ну и тяжесть. Сюда? Не сюда.
Танцы еще там какие-то устраивают. А чё тут внутри-то? Не алё, что ли? Нельзя внутри есть, только снаружи? Блин, думал, побыстрее получится перетаскать. Ну, в смысле, побегу. Один и тот же мешок. В одну и ту же дверь закидываю. Что ты сказал? А ну повтори. Они сами виноваты. Что это значит? Они на себя сами напали? Или что тут, курва? Ты знаешь, что под тросками опасно становится. Лагерем в таком месте все равно, что самому в петлю лезть. А где им еще было остановиться, умник? Где-нибудь в скалах, может быть, но не у всех же на виду у пруда. Так только дурак поступит. Прекрати оскорблять наших погибших товарищей. Да каких еще погибших товарищей? Думаешь, я поверю в эти небылицы? Заканчивай, Индра, нет смысла спорить с этим свинопасом, возомнившим себя великим стратегом. Я не верю ни единому вашему слову, чтобы два неудачника выжили в схватке с разбойниками, которым сам пан Бергов не может справиться. Верь чему хочешь, но я правду говорю. Более того, я готов простить все оскорбления, если ты немедленно извинишься и пригласишь меня на свадьбу. На свадьбу, значит, хочешь привезти? Я дам тебе один совет, парень. Послужи как следует кузнецу, не в мельнику, тогда на свадьбу попадешь. Хотя издалека поглядишь на славный праздник, и тогда, может, охота врать у тебя пропадет. Я пан Ян Птачек из Пиркштайна, требую немедленных извинений. Я пан Птачек из Пиркштайна, пан Ян Птачек из Пиркштайна. Ты меня начинаешь утомлять, ты и твое выдуманное имя. Извинений, значит, не будет. Похоже, придется преподать тебе урок. О, как страшно. Ты что, не слышала? Ну извинись. О нет, помощь подоспела, мне так страшно. Забирайте своего кретина-дружка и катитесь из нашей деревни живо. Я тебе дал шанс извиниться, а ты продолжаешь меня оскорблять. Но сейчас ты выбитые зубы с сломанными пальцами собирать будешь. Хо-хо-хо, вот это мы еще посмотрим. Ну подходи. Скотина. На. Так. Ах ты черт. Так, уровень 7. Так. Не возьмешь. Да блин.
Ща. Так. Ты еще пороже не получал у меня. Щас. Нифига себе. Че, я не могу до них? You wanna try me? Так. Но их больше. Так, один минус. Ну и что там? Эти прошли. Что за чертовщина тут творится? Схватите этих бродяг. На-ка. Ох ты. Ублюдки, вы за это поплатитесь. Да закрой ты рот, только беду накликаешь. Что? Ты как малец избалованный. Да как ты смеешь? Ох. Как ты мог заткнуться и поработать? Мы бы разжились монетами и отправились в замок, но нет же, не панское это дело. Ну ты и наглец. Если бы ты, герой, себя не корчил, мы бы давно туда попали, не пришлось бы из тебя из беды вытаскивать. Нам мы сейчас не в беде. Отвали. Молчать, или тоже кнута получишь. Да кем ты себя, курва, возомнил? Да я из нас двоих один разумный, я себя не веду, как дитя балованное. Дитя балованное? Ты говори, да не заговаривайся, Индра. Ты бы лучше промолчал, не надо было тебя с собой брать. Вот тут я согласен, сидел бы сейчас на мельнице и не торчал в колодках. И кто в этом виноват? Что, кто ругаться начал с местным? В их-то корчме. Какой же я был дурак, что за тебя вступился. И что помогла твоя помощь? Да ни хрена. Да если бы не я, мы бы в эту корчму и не попали бы. Мы с самого начала были в дерьме, потому что тебе вздумался из себя рыцаря в сверкающих подштанниках строить и девок в беде спасать. Поверить не могу. Ты хочешь на меня все свалить? Вот так вот? А кого же еще винить? Ты ведь деревенщина простая, понятия не имеешь, как устроен мир. А ты просто малец невоспитанный, который сам себя... Что ты, курва, сказал? Ты меня даже в печенках сидишь, ты и твои нравоучения. Ты должен был следить, чтобы все шло как надо. И чем тебе все обернулось? Это мне пришлось твою шкуру спасать. А тебе никакой пользы. Ты даже своей шавкой следить не смог. Хватит, так вот у нас ничего путного не выйдет. Я понимаю, ты после всего, что с нами случилось, расстроен, и тебе надо на ком-то отыграться. Я потерплю, но ты только не забывай, что у нас есть поручение, и мы должны его выполнить вместе. Вот именно в этом я и сомневаюсь. Когда ты рядом вертишься, одно говно и случается. Ты ведь не на самом деле так думаешь. Успокойся. Я совершенно спокоен. Ведь это правда так. Стоило мне с тобой познакомиться, вся моя жизнь покатилась к чертям. И я только это сейчас осознал. Ты для меня как кандалы на ногах, и как мне ты, я и кабана того завалил бы. И дальше ничего бы не случилось, и дерьмо меня не облили бы. Да перестань, птачек. Не говори мне, что делать. Вот ни слова больше. Мне нужно подумать, что делать дальше.
Да-да. Такой бесславный конец. Следующим утром. Мухи. Ну, пани, Ladies. Time to go home. пора домой. Well, I swear to Но я Christ, богом клянусь. if I catch you Коль еще again, раз увижу, с обоих живьем шкуру спущу. Это же what's up? наш пан Отто. Эй, пан из Бергова. Oh shit. Курва мать. Right. На чем мы остановились? Go on, get out of my sight. Проваливай, уйди с глаз долой. What are we gonna do? Что мы будем делать? You? Что твоя душенька пожелает? Мешки таскай или сральник копай. Carry sacks or dig latrines. I'll look after myself. Я сам о себе позабочусь. Повидаю пана Бергова на свадьбе. I bid you Так что прощавай. If I were in your shoes. Я бы на твоем месте счастлив был бы от этого дурня избавиться, а? Alright. Ладно, иди уже. Преступление и репутация. Каждый ваш поступок имеет последствия. Если вы совершаете преступления, окружающий мир и его жители будут реагировать на них. Что такое преступление? Все то, чего следует избегать доброму христианину, считается преступлением. Нельзя убивать невинных, красть, врываться в чужие дома, причинять вред людям или домашним животным и нарушать их покой. Последствия преступления. Если кто-то застал тебя на месте преступления, он может сообщить о тебе страже или самостоятельно полезть в драку. Впрочем, даже если тебя не поймали с поличным, это не значит, что тебе все сойдет с рук. Люди не глупы и могут догадаться, что преступление твоих рук дело. Сведения о своей репутации вы найдете в карточке игрока в разделе «Репутация». Репутация влияет на то, как к вам относятся люди. Если вы кому-то нравитесь, этот человек будет тепло приветствовать вас, а торговцы могут даже сделать скидку. Если же вас терпеть не могут, то, может, и разговаривать с вами не станут. Вы можете улучшить свою репутацию, выполняя задания. Улучшить репутацию можно, совершая преступления и поступая бесчестно. Люди рассказывают друг другу о том, как вы себя ведете, так что если вы кому-то поможете или навредите, об этом вскоре узнают и другие в округе. Улучшение репутации. Плохую репутацию всегда можно исправить, купив индульгенцию или совершив покаянное паломничество, в которое вас отправит священник. Беспокойство. Если в округе происходит много преступлений, люди становятся бдительнее, вооружаются, а стражники посылают за подкреплением. Когда обстановка нормализуется, все вернется на круги своя. То есть эти стражники пришли не потому, что мы долго их не могли вырубить. Да блин, их много было. Наверное, мне правда найти важную работу. Я без тебя, Барбос, найду. Тоже мне важная птица, пан из Бергштайна. Hey, over here. О, Well, come on. да подойти-то я не кусаюсь. You don't look like you're in a rush anywhere. Не похож, чтобы ты куда-то спешил. Что тебе от меня I нужно? don't want anything. Ничего не from you. нужно, просто спасибочки I тебе was сказать actually хотела. thanking you. За что? I've been begging for Я тут alms уже for давно days, милостыню but прошу, I но do только make сегодня a первые real point стоящие to гроши today. заполучила. And that's thanks to Твоими you. The scene молитвами. you made Такой brought out балаган nearly устроил, all of что все Troskovich. Тросковиц сюда повалило. На здоровье, хоть кому-то с этого польза. Oh, well. Not Ну да, many не каждый people can способен make such такую a память о strong себе first оставить, но impression. ты с другой Look стороны on the bright погляди. side.
Now things can Теперь only все get только better. лучше будет. Barely. Это вряд ли. Глянь на меня. They just let me out of the Меня только с pillory. колодок выпустили. Никто со мной Nobody дело wants иметь не anything to хочет, а do я with даже it. знать не I знаю, что don't за even тем know what холмом. hill that is over there. Well, that Что ж, за there холмом hill is Слатеева. Sotego. And you pull Возьми yourself себя в together, руки, как like любит Tom приговаривать Pat кот. says, Нет nothing's ничего impossible, невозможного. and bruises build А синяки character. волю закаляют. Hey, Эй, ты как тебя звать и чем тут what's your name, занимаешься? anyway? What do you do? I'm Bara. Я Бара, Just просто Bara. Бара. Looks like you know your way Ты around неплохо here тут pretty уж good. порядки знаешь. Сама-то You're стала from быть here, местная? right? I ain't. Да, I'm просто just мимо. passing through. Where are you И headed? куда ты направляешься, коли сюда только на время For малое work, заглянула? to the На city. работу, ну в город. Tired of Устал я на serving крестьян round borders. потратить. They all promise the moon, Они тебе but горы золотых then you're сулят, а eating потом stale жрешь bread, под cold горклый хлеб, porridge, холодную and a кашу, ни nary гроша washing за in душой. sight. With the city В folk, городе it's оно bound to be посытнее better. будет. You said you were going to a city. В какой? Like to Prague? На вроде Праги или чё, что Somewhere дальше? further? I'd like to go to Я бы Prague, в Прагу but I don't двинул, know но там у anybody меня there. вовсе In знакомцев нет. А в Kuttenberg, at least I Кутангоре have a cousin. сестрица двоюродная Ага. живет. А, So ты you're going to собиралась visit к ней her? нагрянуть? Well, Да, но она еще про это не doesn't know знает. it yet, but I won't be troubling Но her я ее на long. коротко Just обеспокою, until I пока не find a найду way to способ make a деньгу living. заработать. Why exactly А are you почему ты мне helping me? помогаешь? Why? Почему? Why? Почему? Увидал, что тебе Because это you надобно. look like you need it. I've been in the ship plenty of Сама не раз times, в and I know переделках how бывал, и знаю, как в appreciated a такой мир helping hand дружеская is in рука times потребна like that. бывает. What do you want to do in the Что ты city? собралась в I'll городе find делать? something. Найду I'm not что-нибудь. Я afraid of работы не work. боюсь, я не I'm not слабоумная. Может, у half-witted. кого-то есть надобность в Maybe кухарке или someone could use a cook прислужнице? or a servant. Don't get your hopes up. Да, конечно, This город city can be a опасное pretty место для dangerous одинокой place for a girl девицы. on her own. You mean they don't hand Ага, out тут groschen тебе bags гроши like ведрами before? раздают, And и the куда ни streets плюнь, aren't full улицы of от roasted гусей stuffed фаршированных geese? ломятся. I appreciate your Спасибо concern, за but беспокойство, но I мне have to сперва get to the надо до city города first. добраться. А на это уйма That's времени going to уйдет. take me a long while yet. You're something like a Ты тут wanderer. вроде странницы. I Нет, usually обычно я find work где-нибудь with работенку someone, stay погляжу, for a поживу, while, малости and once грошей I save a накоплю и bit, дальше I иду. move on. Then why are you begging here? А чё здесь милость не Sometimes I просишь? collect herbs for the Могу травки для apothecary or аптеки help in the собрать, могу в tavern, корчме but подсобить. I'd Но like мне to go охота дальше somewhere else. отправиться, вот и So I'm наскребаю, где scraping up могу. whatever I can. But on the Если уж whole, на то you пошло, то could я say I'm a путешественница или traveller кочевница. or Только a ты уж слух это не nomad. скажи, But местные don't их не say it особо too loud. жалуют. The locals don't take kindly to them. Why? Почему? Because they're different, and От it того, scares что они people. другие, и люди их They travel from побаиваются. Они place с to места на place место and take кочуют и their дом home свой with с them. собой возят. I'd like to see what their homes Хотел look бы я на like. их дома You can go посмотреть. and see them. Можешь Just пойти don't stay поглазеть, too только long. долго не пялься. I'm practically Да я naked. почти что голышом, так Nobody's со мной gonna никто want to even разговаривать talk не to me станет. like this. At least you're not Да walking брось, не around голожопой bare бегаешь, и arse. то дело. Хотя я бы Although с that радостью might not be a поглядела. sorry sight. Very funny. Очень смешно. I'd Лучше rather you подскажи, tell где me мне where I might одежду get some раздобыть. clothes. And what do you have А in у тебя к mind? чему душа лежит? Brocade and Парча или satin? атлас, A ряса monk's монашеская, а то и robe? Or доспехи пана perhaps a Брунцвика. Brunswick's armor? I could use some Мне в armor. доспехи не помешали, Proper стоящие for a рыцарские, а не knight. ржавый No хлам. rusty junk. And А ты что же, рыцарь, you что are ли? like a knight? Well, yeah. Ну да, с виду я не очень, но клянусь, я сюда в I swear I доспехах came прибыл, here с in мечом armor, на with a поясе и sword на at my коне. side and on a horse. Wow. Ух ты, а куда сейчас твои доспехи, Where меч да is конь your подевались? armor, sword, and horse now? Это длинная история, не шибко радостная. And it's not a happy tale. Well, Новые доспехи ты, наверное, навряд ли купишь, но можно что-то подыскать в ратуше, в оружейной. Правда, тут ловкость рук требуется. although you'll need quick hands. Я не стану красть. Thanks, but I'd rather get my clothes Желаю on. честным путем приодеться. I just Только got с out of the колодок pillory. вылез. I don't want to end up Не хочу there again. снова там I'm оказаться. not pushing you. Что ж, не волить не Giving стану, you a но few пару полезных useful наводок tips. дам. А уж что с What ними you делать, do сам with them решай. is up to you. I have no money. С грошами туго, могу на колени грохнуться и The hell христорадничать. you will. А вот This уж is my хрен, turf. это мои Here you владения. go. Держи, I'll keep я some. ужином It's пожертвую. partly your doing Это в некотором anyway. роде твоя Wow. заслуга. Ого, надо же, спасибо Thank от you. души. Seriously.
Yeah, yeah, don't start Да, да, crying. только не ной. Тебе You'd бы better галопом find some работенку work себе quick. сыскать. Damn. Мне бы лошадь Could use a раздобыть, до horse. тросок пешком шагать, It'll take years to закаешься. get to Semin on foot. Don't Не exaggerate. This преувеличивай, тут province все is близко. small. Still, На лошади куда it'll be быстрее faster будет. with a horse. There's a stud farm В in Йемене Semi. конный завод Renowned имеется, на far весь and мир wide. славен. And which way is Semin? А в какой стороне Southwest from here, Семена? not too А far. юго-запад, не There's a шибко road goes далеко, right туда there с from the пустоши green. прямая дорога Just ведет, go только с down the холма hill. спуститься. Once you see the Как walled увидишь farmhouse, крестьянское you're хозяйство there. за стеной, ты на Oh, месте. I'll be a queen Правда, before пока you ты can лошадь afford a все меня horse from раздобудешь, я Semi. уже королевой стану. Do you know where I Не might знаешь, find где мне на accommodation? ночь голову Betty in the преклонить? tavern lets people Беда, sleep in the Бета в hay. корчме пускает But you путников have на to сене pay. заночевать, но Not заплатить going near that придется. tavern. Я в эту корчму за 3 Clutch улицы Heligan. обхожу, не то опять Got any влетит. other Другие ideas? мысли есть? If you find some work, Сыщешь maybe себе you'll get a place работенку, to и sleep ночлег too. найдется. My main Мне concern is надо бы getting на to that свадьбу в wedding in Сюмин Semin. попасть. Ты про этот скорый Do you праздник know anything слыхала? about that celebration? Well, yeah. People are Да тут talking все of разговор nothing только о else. нем. The Lord's Панский son сын here женится на married сестре to the того парня, с sister которым ты of that сцепился. lout she was fighting with. How much time do you Как think I'll думаешь, have? успею я туда? Have the Приготовления preparations уже already полным begun? ходом From идут? what I hear, the Я bride's слыхал, dress платье ain't невестин finished. еще не Like готово, а Smithred кузнец Adolantine Родованка started подарку для smithing the жениха gift еще for the вроде как и не groom. приступал. So, no Значит, rush. спешки нет. Hopefully by then I'll find Надеюсь, a к way тому to времени я sneak in. туда проберусь. Do you know anything Ты more еще about что-нибудь про Tomcat? кота They say слыхала? he's a master Говорят, он swordsman. мастер меча, но A real лицедей joker притом. too. Любит перед He loves девками showing off to покрасоваться. girls. Do you think Tomcat Как might думаешь, teach кот me a few научит of меня his паре tricks? новых No приемов? offense. Не оскорбляйся, но But супротив compared него to ты уже him, больно you're a хлипкий. bit of a lightweight. I don't want to pull wagons. Повозки я таскать не But if he хочу, can но коли handle он a умеет с weapon, I'd be оружием happy to train управляться, a я у little него with him. поучился. Well, one of the guards tried to Ну, take один him on, стражник came пытался back с ним ripped справиться, но like a вернулся dog, побитый, как moaning собака, like и he'd been стонал, будто broken его in на two. части рвали. Oh, sure. Ежели он If так he's that силен, strong, чему I'm тут not удивиться? surprised. More like some trick Скорее он he's got that хитрее our world уловки doesn't знает, о know. которых стражникам неведомы. По Or крайней мере, at так least тот that's what бедолага the ныл. man said. Бой, обучение, иди к коту. How does he show И off как for он the перед girls? девицами красуется? Мускул свои кажет, Rick бревна loves with his голыми руками hands. ломает, Even а let как-то himself лег be под run over повозку by a сеном loaded hay угруженную, wagon. малохольный. Crazy. But to be fair Но to если по him, совести, то и he людям sometimes порой helps помогает. people. Stanislav's sheep Как-то у fell into a pit шафаржика one овца и time. в яму угодила, и кот ее вытащил. And, not И just не that, только, он he вниз crawled сполз, down чтобы to ее get достать. it. And Тут when he понял, что у found the бедняжки poor нога thing had a сломана, так он ее broken всю leg, дорогу домой carried на it on his спине пер. back all the way home. Where might I run Где мне into найти Tomcat? этого In the кота? camp by the В tower. лагере That Вижица, is, подле by Вижицкого Rock пруда. Он Tower. табор He охраняет. watches the camp for the nomads. Should I watch out Мне for его him? остерегаться? No, I don't Нет, think навряд ли, у so. кочевников своя They mind жизнь, their но own от чужаков им business, but обычно одни strangers напасти usually бывают, mean вот trouble они и for them, so остерегаются. they're careful. Try not to stare too Старайся hard особо and hold глазами не your пялиться и tongue, язык не otherwise распускать. Tomcat will Не то show you кот some тебе и of his другие other свои skills. умения покажет. Oh well, Ну что ж, приятная встреча, но мне пора дальше двигать, работу искать и прочее. get a job and so on. Don't worry, Не we'll боись, manage. Дюж, даст бог, Till we meet свидимся. again. А чё, вместе нельзя там как-нибудь, что-нибудь? Милостыню просит. Так. Подсказчик по местам. Сушильня, гнездо, раскоется, персонаж с заданием. Вот это что ли? Накинь что-нибудь, греховодник. Can't say I blame him. After all, he is marrying off his only daughter. Так, замок вскрыть. Что тут еще? Огнешка.
Рихтарш Дрозд. What's new in the Что у вас county, тут в Master округе Bailiff? нового, сударь Рихтар? Сказывают, в Тахове опять что-то творится. Небось, корчмарь Прочек опять какую-нибудь шкоду жилевцам выдумывает. Вот ведь людям делать нечего, разгребать потом мне. А теперь ко мне зашел один из местных крестьян. Сказал, что опять обнаружил свежие могилы у себя за полем, чуть ниже деревни, вдоль дороги из Небогов. What do you mean more? Что значит опять? Ты говоришь так, как You sound будто like это не this в isn't первый the раз. first time. Что мы там мертвых находим? Ох, лучше не спрашивай. Я там тела выкапываю с тех пор, как у нас начали разбойники бесчинствовать. Большинство из них люди Бергова. И еще как будто не хватало нам шайки разбойников, что тут по округе гуляет. Теперь кто-то повалился капусту у крестьян воровать. Настоящая беда. Cabbage? Капусту? Да, крестьяне меня постоянно по этому поводу изводят. Только вот заходи, один из кмета из Ждяра, он же бог знает сколько времени не даст мне покоя. Вот ты мне скажи, правда надо этим заниматься? Есть у меня время искать какого-то болвана, ворующего капусту. Вот, пожалуй, и That все. sounds interesting. Интересно, спасибо. Master Scribe, What do you want? I just came to see if you're working. What does it look like? Well, it looks to me Так. that instead of writing, you're just scribbling Но у nonsense. меня информации-то и так дофига. And that's exactly what I'm paid to do. Сейчас на территории хозяев просят вас уйти. Синее нарушение. А где какой статус? Ты на частной территории. Тут кровать есть. Вон там есть сундук. Вскрытие замков. Если у вас имеется отмычка, вы можете начать взлом замка. Следите за размером указателя, чтобы найти правильное положение отмычки. Указатель станет золотым, когда вы будете в нужном месте. Начинай поворачивать весь замок с помощью D, удерживая отмычку в правильном положении. То, насколько это будет тяжело, зависит от сложности замка. Поворачивай, пока замок не откроется. Но осторожно, если повернуть замок, когда отмычка в неправильном положении, она с громким звуком сломается. Этот замок слишком сложный. Попытка вскрытия замка провалилась. У тебя нет отмычки. Понятно. Что ты здесь делаешь? Тебе нельзя. Да я... Эй, ты где свою одежду подзабыл? Ну проходи, мужик. Careful! But what's it going to be? What's that I hear? Ты не понял? Вали отсюда. Да ухожу я, ухожу. Все. Так. Так. Ой, сколько тут заданий. Барбос, узнать счет с Барбосом, обучение иди к коту. Попасть на свадьбу, Радован, Мельник. Придумать, как попасть на свадьбу. Кузнец Радован. Писец. Точильное колесо. Тут у нас что? Put some clothes on. Накинь You что-нибудь. can't Нельзя вот just так go walking about расхаживать. like this. Девки тут ничешные такие.
Хайнрих. Ваш первый стол. Первый алхимический стол, который вы можете назвать своим собственным. Нет, тут я не смогу ничего сделать. Ты узнал, где аптекарь Эмерих? Привет, аптекарь. Охранник стоит. Кузнец Радамама, мельник Крейзель. Get dressed. You can't just walk around like this. Was darf's heute Morgen sein? Чего? Понятно. Немец. Привет, песик. Пойдем к кому-нибудь, не знаю, к кому можно сходить. Кузнец, мельник. Ух ты, далеко. Охренеть, вот один кузнец. Тут мельник. Офигеть вообще, что так далеко-то? Барбос, коту. Пешком? Да вы офигели, ребята. Мне бы работу найти. Одеждой какой разжиться. Может, кто-нибудь белье тут вешает? Может, мне стырить белье? Во, вот это я не могу взять. Кто это у нас тут? Хозяйка. Купец. Охранник. Везде есть охранники. Hey, did you Где forget свою your одежду clothes тут somewhere? забыл? Oh my God. I'm awfully hungry. Should I go and get something from the kitchen? Спасибо, что напомнили. Я как раз переодеваюсь. What? Что? Does your wife really starve you that much? Что ж, я голым, что ли, морит? Вроде не такая уж и карга. Так. Может, в корчму зайти? Did you forget your clothes somewhere? Может, еще смогу я что-нибудь заработать тут? Плотник какой-то. Look out! Поденщик. Нет, ограбить не будем. Чё, ограбить нет, не хочу пока что. Блин, что меня несет-то туда-сюда? Put some
clothes on. Прикинь, You что can't нельзя be вот так walking about like расхаживать. this. Good morning. Доброе утро. Служанка. Где хозяйка? Мешки уже кто-то перетаскал. Но я часть мешков-то перетаскал. Have you come to break Появился some еще more что-то stuff? поломать. Коль надо чего, обожди, If you пока я want злиться не something, перестану. wait till I've stopped being angry. And if you don't have А если anywhere же to спать sleep, негде, то Жалеева they'll тебе look знатно after you and Жалеева. позаботится. Жалеева. Have you come to break some more stuff? Doesn't it bother you? Hey, what are you doing here? You're not allowed. Понятно. Что такое? Что меня носит туда-сюда? So do I. I meant it in a good way. That's He's a decent fella. Такое управление, типа. Ты иду. Жалеева, Жалеева. Кузнец Родован. Ну пойдем до кузнеца, что теперь? Пешком. Не знаю, как еще, что еще делать-то. God bless. Храни тебя Господь. What's that? Да ё-моё, что такое-то? Вроде раньше не было такое управление. Что случилось-то? Меня воротит непонятно куда. Туда-сюда таскает. Скрыть замок очень легко. Что тут у нас есть? На запретной территории. Понял. Да. Что такое-то? С рукой что? What? What do you Что want? тебе надо? Ну это какой-то бред. Что за с управлением-то? What do you think you're Уж мне сил нет просто. У вас проснулась пьяная удаль. Нет, все равно один хрен. Чё за фигня? О, чей-то ночлег. Поспать можете. Спим. Ну, спасибо, что мне никто не помешал.
Побежали до этого кузнеца. Как он там? Ну а что делать? Босиком. Через пшеницу. Так, тут у нас что? Сеновал. Так, надеюсь, я тут не заблужусь. Чё я? Ага. Кузнец, мельник. Блин, как идти далеко до этого кузнеца. Травка такая хорошая. Так босиком по ней ходить, конечно, не резон. Ну там не разбойники. Кто хрен их знает. О. Ты узнал, где Тахов? Или Тахов? Еще немного осталось. Служанка. Кодексе новая запись. Жена Радована Милина. Блин, чему только грабить, так и говорить нельзя. Боже правый, где твоя одежда? О! Говорить нельзя с тобой, что ли? Кузнец Радован, а почему с тобой поговорить нельзя? Уму непостижимо. Этот предмет нельзя создать. Ну, кузнец. Тут что? Good evening. What do you need? Вечер добрый, что изволишь? Good day to you. Поденщик, селянин. Careful. Ты чё? Корчмарь, прочек. So what's it going to be? Держится, какие-то распри вышли. Как у вас тут дела? Может остановиться на Can I ночь? spend the night here? Может остановиться на ночь? Еще че, убирайся, откуда пришел, босяк. Иметь надо этого старого хрыча дураком выставить, чтобы над ним вся округа смеялась. What's new around Что у here? вас тут нового? Ой, слов пана Бергов ловчий, тут постоянно посетитель. Может, у него сыщется для тебя работа. У него дом подле Ветлаковского пруда, так что если в лесу как дом, можешь к нему в услужение податься. Надеюсь, не взял в привычку в другом месте пить, он мой главный завсегдатай. А то можешь к старому пустобреху заглянуть, это наш сказитель местный. Он интересные вещи рассказывает, но только если ты ему выпить принесешь, так что запасись заранее.
Если хочешь, можешь у меня выпивки купить. Пожалуй, вот и все. Sounds interesting. Интересно, спасибо, Thank you, корчмарь. innkeeper. You're having У тебя problems же with левцы these Elliot распры вышли. Да не только у меня, друг мой, они ведь мошенники, каких поискать, от них уже много лет одни неприятности. Позапрошлой зимой они ночью нам всем двери дома снегом завалили, чтоб с утра никто на улицу выйти не мог. А в том году они ко мне в подвал пролезли, насал бочку с пивом. Gracious. I hope you got your Божечки, own ну back ты, on надеюсь, хоть отплатил им? Пока что нет, но раз ты здесь, у меня есть один замысел, ты мне можешь помочь его исполнить. Я тебе хорошо заплачу, не сомневайся. Так, ребятки, на сегодня давайте мы закончим. Сейчас сохранимся. Да. Сегодня мы закончим. Не забываем подписываться на канал. Это было прохождение Kingdom Come Deliverance 2. Не забываем подписываться на канал, ставить лайки, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Следите за обновлением канала в социальных сетях. Ссылочки есть в описании. Также в описании есть ссылка на донат. Кто может поддержать канал, может это сделать, кому нравятся мои прохождения. В группе ВКонтакте у нас проходят конкурсы, где вы можете получить компьютерные игры на свой игровой аккаунт. Следить за анонсами. Ну и до будущих стримов, друзья. Всем пока.